Вы мне будете задавать вопросы, а я буду на них отвечать. Что работает в режиме 24. Вырежем, значит, ничего страшного. Все, мы готовы. А вон еще лежит какая-то Бери. А как это, старший смены? Старший пекарь. Да, все это собрали, вообще справились. Да ну как же. Да уже поздно. Да. Здесь стою, тебе накладываю. Накладываю клейку, а это... Да, в принципе, очень вкусно. Каждый день такие обеды. У нас ночь вечер, начальник КСМ, просто бригада, все, завтра. Завтра такая же тема будет парить. Развернут? Ну, они правильно. Надо? Да. Надо? И еще раз. Огонь. Надо.